Привет! Приветики. Всем доброго здоровья! Давай уже ближе к делу. Редуктор стал гудеть. Как гул такой напряженный. О, вот так вот. Ремонт, Зачем? разборка. Прошу, прекрати. Вот, представляю, и вот светильник уже выходит. Не надо так делать больше, пожалуйста. Сейчас мы флянец раскрутим. И так тоже не нужно. Есть отличное решение для тебя, мой дружок. Супротек редуктор. Он продлевает ресурс твоей малышки, убирает гул, устраняет шумы. И самое главное для тебя, мой дружочек, это безразборный ремонт. Залил и поехал. Супротек редуктор. Помни, что он продлевает ресурс твоей малышки.